Всем привет, с вами я, Семен. Давно у меня не было видео на моем канале. Сегодня мы будем играть в игрушку Метель. Я вам покажу, как проходить Ауна, первую часть. Это, кто не знает, 3 сентября вышла Адель. Как бы. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться. Блин, какой телефон. Реклама. Подожди. Мне, видимо, залагало. Короче... Нужно убираться отсюда. Согласен. Так. Сразу так... Блин. Откройся. От кирпича. Что нам нужно? Кто не знает, есть баг, чтобы забрать ключик вот этот вот. Вот таким вот, да. Да блин. Так, все. Забрали. Ключик. Чиним провода. Подсказка для начинающих метельщиков. Вот, смотрите, пароль. Это север, запад, восток, юг. Смотрите, что значит. Получается пароль. 3, 6, 7, 1. Смотрите. Давай. 3, 6, 7, 1. Алло. Надо ок нажать. Где? Ок. Ок. Ту-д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 у. Все. Давай. Что такое лагает? Открываем дверь. Помните, я уже на своем первом канале снимал эту часть. Так как мой канал был утерянный, к сожалению, ну там видео можете заглянуть, там видосямба есть. Семечко Полей называется. Не обращайте внимания, что Полей. Просто посмотрите, я там просто раньше я его снимал, вы сами знаете об этом. Поэтому я там видео начал удалять. Некоторые видео там все-таки остались. Из-за того, что мой телефон украли, видео мои прекратились. Поэтому вот так вот. Вот такие вот дела. Твою же мать! Что это за шум? Так. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ничего не видно. Блин, она не закрыла панель, вот чего я боюсь. Опять реклама. Что? Сейчас, подожди, бабуль. Надену я все. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Шпиль. А. Рукоятка. Да. Твою же мать! Кто это там шумит? Блин, пожалуйста, не лагай. У меня сейчас жопа. Успел? Успел. Успел. Я так сейчас думаю, что у меня жопа. Если что-то забыл, это жопа. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все, да, конечно, тебе показалось, входи. Ну все, это последний заход. Кстати, где-то еще должен быть засовчик. Так. Так. Твою же мать! Кто это там шумит? Давай, давай, быстрее! Ну, живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Ну, на этом наше видео будет подходить к концу. С вами был Сева Степка.